Господь, мы хотим слушать и учиться у Твоих ног еще раз сегодня. Помоги нам услышать Твой голос. Проговори нам. И соверши Твое дело, Твое слово через нас. И весь народ Божий скажет: откройте, пожалуйста, второе послание Петра. Спасибо, проставление. Спасибо. Второе соборное послание святого апостола Петра. Второе соборное послание святого апостола Петра. 1 глава, 5 и 6 стих, дорогие. Это у нас месяц любви. Любовь к Богу и к людям. И церковь, и группы 12, как раз место проявления Божьей любви. Я проповедую сегодня на теме: прилагайте к вере вашей добродетель. Или по-другому можно сказать: прилагая к вере нашей добродетель. Добродетель. 2 Петра, 1 глава, 5 стих. То вы, прилагая к всему все старание. Давайте мы скажем: все старание. Прилагая к всему все старание, покажите вере вашей добродетель, а в добродетели рассудительности. Есть 3 связки здесь. Вера, и вере или к вере надо прилагать еще кое-что. Значит, кто из нас верующий на этом месте сегодня? Поэтому мы здесь собрались. Но очень часто мы думаем, что вера достаточна для жизни. Очень часто мы предполагаем, что если я верю в Бога, все должно быть уже хорошо. Или если я верю в Бога, я хожу в церковь, слушаю проповеди, читаю Библию и молюсь, что это все то, что Бог требует от меня. Но написано в этом месте Писания: вере надо еще что-то прилагать. Вере надо являть. Надо прилагать вере что-то. И то, что нужно прилагать вере, это добродетель. Или иное слово для добродетель — это добрые дела. Доброе дело, доброта. Верующий человек следовательно, это не может быть жестокий человек. Скажите кто-нибудь: верующий человек не может быть жестоким человеком. Если он верующий, написано даже там: не просто прилагайте вере вашей добродетель, но написано: покажите вере вашей добродетель. То есть ваша вера уже даже содерживает в себе элемент добродетель. Уже есть вера. Всякая вера должна содержать в себе, всякая вера должна иметь в себе, содержать в себе добродетельность. Или благотворительность. Или добрые дела, добрые поступки. То есть вера, которая говорит: мне не до соседа, это не вера в Бога. Вера, которая ведет себя как автономный остров, это не христианская вера. Потому что вера в Бога для нас обозначает любовь прежде всего. Потому что Бог есть любовь. Мы поверили не просто в миф, мы поверили не просто иллюзию какую-то, мы поверили не просто в какую-то энергию, мы поверили в Бога. Бог не миф, Бог есть любовь. Если мы приняли Его в сердце, значит мы приняли любовь. Следовательно, я человек любви.
Я люблю людей, не могу иначе. Я поверил в любовь. Я поверил в живого Бога. Не просто в голове поверил, я принял его в сердце. Моя жизнь сейчас это его любовь. Я поверил в Бога. Я принял Бога в сердце. Я отождествился с любовью. Я отождествился с его личностью. А его личность это есть любовь. Он есть содержимое, совокупность самой любви. Поэтому написано, покажите вере вашей. То никто не может говорить, что он верующий, если он не может показать своей вере добродетель. Вы знаете, порой, когда мы приходим к Богу, мы хотим вытащить или притащить наших родственников к Богу. Порой, когда мы каемся и мы поверили в Бога, нам так хорошо, и действительно это от любви мы хотим это делать. Все, которые хотят, чтобы их дети побыстрее спаслись, и мужья, жены, все побежали, это не потому, что мы такие фанатами стали. Нет. Это потому, что мы пережили самое прекрасное на свете. И мы не эгоисты больше. Мы хотим, чтобы это почувствовали, и это пережили те, которые ближе всего к нам. Мы любим их, и мы хотим показать, проявить нашу любовь к ним через того, чтобы они пережили то, что мы пережили. Однако, церковь, мы часто ошибаемся в том, как мы пытаемся это делать, передать им. Мы стараемся зачастую мы хотим привести людей через, как бы мы хотим их заставить. Или мы хотим насильно их притащить. Мы хотим их просто навязать почти. Но я вам скажу, даже если мы хотим навязать, все равно это неплохо. Потому что если мы навяжем и дойдет, и успешно навяжем, то эти люди, кому мы навязывали эту веру, потом будут сами благодарить, что спасибо. Теперь я понял, или я теперь поняла, почему ты так навязывала. Но если не дойдет до этих людей, это будет обратная реакция. То есть наоборот, ожесточение может быть у них. Следовательно, вера нельзя навязывать людям. Это во-первых, нельзя веру навязывать. Скажите, нельзя веру навязывать. Мы не навязываем веру людям, во-первых. Во-вторых, вера нельзя передать через давление. Вы знаете, как лучше всего передать веру людям? Через показ. Показ. Написано там, покажите вере вашей добродетель. Покажите. Если у вас есть вера, и если это настоящая вера, не спешите навязывать. Эта вера, которую вы приобрели в Бога, она будет автоматически порождать кое-что. Добрые дела, добродетель следует за верой. Когда есть настоящая вера, эта вера порождает добрые дела. Допустим, когда вы пришли к Богу, и вы раньше, ваша жена еле-еле может что-то сказать. 2 слова даже не может сказать. Вы уже, кому ты говоришь? Что вы кого-то уже, короче, наезжайте на нее. Слушай, замолчи. Как люди в миру делают. Так нельзя вообще. Не только к жене нельзя так вести себя, но даже работникам нельзя себя так вести. Нужно всегда уметь себя контролировать. Это большое. Написано, что человек, который умеет себя управлять, контролировать, то он сильнее завоевателей города. То есть, если человек умеет себя контролировать, он намного сильнее, чем олимпийского чемпиона, можно сказать. Потому что слово «завоеватель города» это имеется в виду тот, который победил
ну, какое-то соревнование или медаль какой-то завоевал. То есть умение себя контролировать, тормозить вовремя. Это большое дело. Допустим, если вы раньше пилали, то теперь вы спокойнее, и она говорит вам 2 слова, и вы не кричите. Она говорит еще 2 слова, вы не говорите «Мощи, что ты меня учишь?» Она добавляет еще 2 слова, и вы говорите «Дорогая, ну я тебя слышу. Давай». И вы действительно общаетесь с ней нормально. Она, конечно, сразу не поверит. Сразу, конечно, за вас не побежит в церковь. Она подождет, чтобы вы это еще делали несколько раз, потому что вдруг это случайно. Или вдруг это просто из-за того, что у вас хорошее настроение. И когда она убедится в том, что слушай, он другой, она уже сама начнет вас питать. А Олег, или Саша, или Владимир, или Вова, ты скажи, а что произошло? Ты, может быть, расскажешь наконец-то, в конце концов? О, да не надо ничего рассказывать. Иди со мной. Когда добродетель содерживаешься, то есть добрые дела, то есть добродетельность, содерживая или добро, содержано в вере нашей, нам минимальные силы надо будет тратить, чтобы привлекать других к Иисусу. Минимальные силы. Допустим, я был недавно вы видите, что, может быть, кто-то вообще заметил. Моя жена говорит, что она не заметила, но я сам заметил. Может быть, кто-то заметил, что я прибавился чуть-чуть. Вы прибавили, вы заметили, да? Поправился. Чуть-чуть. Да, чуть-чуть. Это минимально не больше, или как мы говорим. Немало не больше, или как мы... Да, немало немного на 5 килограммов. И вы знаете почему? Потому что меня отправили в санаторию. И я там был 12 дней. Вы, конечно, не заметили. Потому что мне нельзя лежать. И я постоянно каждый день сюда ездил. Но все равно получилось. Потому что до обеда я должен там быть по процедурам. You know? И поэтому я... За 12 дней. Посмотрите, какая дела сделана. Ужас. Но я вижу, что жена смотрит в другую сторону. Значит, надо пробовать. Надо минуться пробовать. Значит, так. А чтоб я... Вот в этой санатории, что я говорю, что лучше добродетель показать вашей вере. Первая неделя я просто ходил, как все. Ну, послушный. Ходил кушать и так далее. Процедуры. Но на второй неделе то я не спешил говорить. Но я приветствую людей. Ну, обычно же люди не приветствуются здесь, вы знаете, да? Каждый себя крутой. То есть, ну, зачем мне унижаться перед кем-то еще? Каждый себя по своим делам. А я просто... Я-то знал, что это меня не унижает, если я лишний раз кого-то поприветствую и так далее. Я-то знал, кто я есть. Поэтому не можете меня унизить вообще. Кому-то помочь, здравствуйте, может помочь вам, может. Он говорит, кто, с какой стати? Кто он такой, чего он? Но вы видите, когда есть добродетель, когда есть добрые дела, когда вы проявляете добрые дела, люди сначала думают, что вы странные, что вы ненормальные, а потом все равно они начнут задумываться в себе, внутри себя сначала, а чего он такой? А чего он мне хочет помочь? А потом уже не смогут это сдержать в себе. Они уже начнут у вас спрашивать. А слушай, а ты кто? Потому что как бы ты не с той планеты вообще. Ты, наверное, с другой планеты вообще выпал откуда-то. Но вот я так, просто, но я даже не рассчитывал, что мне придется проповедовать им
или приглашать в церковь. Просто я такой вообще-то. Просто хочу быть нормальным, как я. Здравствуйте. Вам помочь там? Хорошо, ничего нет. Кто такой? Не надо. Что можно делать? А потом они начинают задавать вопросы. Извините, вроде бы вы не актер случайно. Потому что мы смотрим фильмы разные, американские, черные, без черные. Может быть, вы какое-то лицо напоминаете нас. Я говорю, нет, я не актер, я проповедую. Да, не вспомнили. Это вас мы видели по телевизору. Все. Один покаялся. Конечно, вы знаете, это не есть просто, то есть открылась дверь. И, значит, можно подарить газету. Значит, можно побеседовать. Потом они сами уже просят, найдется ли у вас 5 минут для нас? Конечно, найдется. А потом, вот это уже говорит, девушки договорились идти в город, а та говорит другой. А я не смогу, потому что я встречаюсь с пастором, с каким-то, вот с этим молодым человеком. Кто он такой? Он пастор, он проповедник. Она начала рассказывать какие-то легенды, которые ходят, которые она сама уже набрала откуда-то. И те уже говорят, слушай, может быть, не в город поедем, мы встретимся. Вы знаете, я не общаюсь с миром много, но я не знал, что столько проблем у людей в миру есть. Боже мой. Но там же это санаторий, как считается, как президентский. И там в основном люди, у кого есть деньги, могут туда попасть, или которые есть положение в обществе. Но такие проблемы у людей. Ой. Я чуть не заболел, даже от того, что слышу столько проблем. Мне просто жалко стало настолько, что мне тягостно почти стало. То есть, я думаю, что то, что муж пьет или ребенок колется, что это уже проблема. Это, конечно, страшное горе. Но по страшное горе, оказывается, бывает. Запутанные жизни, так запутанные жизни. Что ай. Короче, можно было начинать другую церковь там, если бы эти люди там жили. Каждый день почти, на второй неделе уже каждый день кто-то каялся. Каждый день кто-то каялся. Вы знаете, чего это началось? От того, что стараюсь просто быть нормальным, приветливым, улыбаться лишний раз кому-то, кому-то подать руку, кому-то приложить что-нибудь, газету или добродетель. Когда добродетельность есть, когда любовь есть в вашем сердце, когда вы любите людей, и вы проявляете эту любовь не просто словами теоретическими, а когда вы это проявляете на деле, любовь покорит любое сердце. Это я вам точно говорю. Да, давай. Любовь покорит любое сердце. Допустим, один из женщин, которая отказалась. Когда я пришел туда, за столом, она узнала сразу. Она говорит, вы пастор Сандрей? Я говорю, да. Здравствуйте, рады вас видеть. И я думал, это уже шанс поговорить. И я пытался с ней говорить. Она говорит, нет, я вообще деловой человек, я слишком занята, я не хожу по сектам, я не хожу по церквям. Все. Хорошо. Но каждый день я продолжал ее. Здравствуйте, как ваши дела сегодня? Как вы спали? Каждый день я интересовался ее судьбой, ее жизнью. Она думает, чего странно. А потом на третий день я ее не давлю, я ее оставлю. Но соседний стол в столовой. Эти уже говорят, Сандрей, мы с вашей книгой не расстаем. С вашими книгами мы не расстаем. Мы ложимся спать с этими книгами. Мы идем в парк с этими книгами. Мы идем даже
душ с этими книгами. Она уже услышала. Та женщина, которая говорила, я деловая женщина, мне никогда. Она услышала через стол. Она говорит, а Сандей, а можно мне тоже ваши книги? Я говорю, конечно, можно. И когда, конечно, я дал книгу, конечно, все, автограф уже просто. Хорошо, автограф даем. Тогда я говорю, ну что? Но хорошо, что я вам могу дать автограф тогда, но может быть, вы готовы уже покаяться? А как это делается? Все. То есть, братья и сестры, если мы будем нести больше добродетельность, любовь, нам меньше нужно будет говорить. Если мы будем проявлять внимание, доброту к людям, даже незнакомым людям. Потому что та девушка думает, что мы гипнотизируем, разные же обо мне слухи идут. Она боялась, что загипнотизирует. Поэтому не, сразу дистанцию. Но когда она увидела настоящее отношение, добродетельность сердца, и она видит, что я не фальширую, это не фальш. Она плакала, когда я уже молился за покаяние. Слезы. Они все плакали. Любовь работает так, как ничего не работает. Давайте будем, если даже у нас будет только один подвиг в жизни, пусть это подвиг будет подвиг любви. Давайте примем решение быть людьми любви, которые воистину заинтересованы в том, чтобы и другим было хорошо, как и нам. Я хожу в парк иногда, на улицу молиться. Хожу, чтобы, с утра молиться на улице, или по паркам. Сегодня тоже я сидел в парке, размышлял, молился. И женщина, православная бабушка, приходит, хотела общаться, а я же молюсь. Я понял глаза. О, вы Сандей? Пастор Сандей, я пастор Сандей. Я из какой-то монастырь какой-то. Но я вас люблю, говорит. Она знает, что их глава меня ненавидят. Но простой народ любит. И знаете почему? Он говорит, я вижу прямо вашу доброту по телевизору. Что вы не просто литургию исполняете, или как бы миссию исполняете. То есть вы не просто занятия ваши исполняете, как бы. А вы люди хотят видеть настоящую любовь. Люди, никто не любит фальшь. Я видел, как самые жестокие, неповоротливые сердца таялись. Не перед огромными деньгами, или огромными авторитетами, но перед простой любви. Любовь растаивает любое сердце. Если ваш муж или сын, или ребенок, или дочка не хочет идти в церковь, любите его побольше. Все равно победа за любовью. Не случайно Иисус говорит, не побеждайте зло злом, потому что зло никогда не изменит зло. Зло никогда не победит зло. Но побеждайте зло. Как вы думаете, чем? Добром. А добро это есть любовь. Потому что добродетель это содерживается в любви. Покажите вашей вере добродетель. Добро это качество, настоящая вера. Человек, который поверил в Бога. Бог есть любовь. Зло можно побеждать или победить только любовью. Вот так. Я вам 100% точно говорю. Но точно говорю.
Женщины, вы знаете, о чем речь. Многие из вас в настоящее время замужем, или вы, может быть, не в настоящее время, может быть, когда-нибудь в прошлом были влюблены в каких-то людей, или в кого-то, который на первый взгляд вы бы сказали никогда в жизни. Вы, может быть, вы даже были, вам не интересно, они были в начале. Но они проявляли к вам такое внимание, такую любовь, они доказали, короче, свою любовь вам настолько, что вы влюблялись. Хотя на первый взгляд, может быть, вы не любили. Потому что любовь, даже самое ожесточенное сердце расколот. Давайте принесем эту истину любви в свою семью, своим непокорным женам, своим заблужденным мужам, своим грешающим детям. Давайте будем иметь терпение. А что такое любовь? Любовь долго терпит. Любовь не раздражается. Да, он неправильно себя ведет. Да, он неправильно делает. Да, она все делает, все наоборот. Но любовь не раздражится. И любовь не возгодится. Любовь не будет раздаваться неправдой или чужой бедой. Любовь покрывает даже множество грехов. Даже если он такой, у него ум и недостатков. А любовь покрывает все эти недостатки. Любовь поднимает других. Любовь покрывает изъяны других. Любовь восстанавливает достоинство даже тому, кто не имеет никакого достоинства. Любовь не держит обиду, во-первых. Любовь всем прощает. И любовь все переносит. Любовь милует. Любовь понимает. Любовь не разводит руками беспомощности. Проблема, которая у нас есть, друзья, часто в том, что мы думаем, что наша вера – это всего лишь то, что я хожу в церковь. Мы думаем, что наша вера, моя вера, может быть выражена только в том, что я молюсь Богу или сам читаю Библию. Нет. Бог говорит, покажите вере вашей. Ваша вера должна произрастись добродетель. Ваша вера должна показывать людям, должна являть людям доброту и любовь Божию, что вы действительно познали то, кто есть сам любовь. И когда люди увидят эту добродетель через вас, они поймут и поверят, этот человек познал Бога. Потому что Бог такой. Бог посылает дождь и злым, и добрым. Бог знает людей, которые его ненавидят. Он кислород не ограждает от них, чтобы до них не додура, только до тех, которые его любят. Он благ, добрым и злым. Он дает им шанс, он терпит. Он долго терпит. Кто-то говорит, нет, какой же Бог? Почему Бог такой? Неужели он терпит того насильника, который меня изнасиловал в детстве? Почему он терпит его? Он терпит моего начальника, который не выплачивает мне мои зарплаты. Что за Бог тогда? Где его справедливость? Да, тебе легко так сказать. Вам легко так сказать, потому что речь идет о твоих врагах. Но давайте подумаем по-другому. А как насчет нас с вами, когда мы еще не пришли к нему? Мы же тоже были его врагами. Если бы он так долго не терпел нас, мы бы не дошли до познания его истины. Он бы сразу уже, как только что мы его обижали в чем-то, как только что мы в чем-то грешили, если бы не было его долготерпения, он бы нас уже уничтожил давно.
Никто без нас не увидел бы своего ребенка. Никто без нас бы не дожил до того возраста, который мы сейчас имеем. Он бы нас уничтожал сразу при первом грехе. Если бы не его любовь и долготерпение. Он понимает, что это выгодно так жить. Он понимает, что все равно лучше любить, чем ненавидеть. Он понимает, что все равно лучше долго терпеть, чем произнести суд сразу же. Он понимает, что в конечном итоге лучше жить по любви. Добавим ли мы с вами, друзья, веры нашей, настоящий добродетель. Пусть увидят добродетели наши. Пусть увидят. Не для показа. Не, потому что это естество наше. Так хорошо, когда мы можем просто быть оружием или каналом, через который Бог передает его любовь, его доброту, его заботу, его внимание и так далее. Разве мы не хотим быть таким каналом? И братья и сестры, если мы имеем добродетель, эта добродетель, эта любовь должна быть, вы знаете, кому сначала видна? Тем, которые ближе всего к нам. Я не могу понять жены, которые всех любят в церкви, а от них муж с ума сходит дома. Я не могу понять. Такая верующая жена, который злой на родственников, на свекрови и даже на родителей собственных, что никто из родных не может приблизиться к нему или к ней и поговорить, а в церкви святая. Слушайте, друзья, добродетель будет видна не издалека сначала, а сначала сблизи. Допустим, если у меня есть кое-какие изъяны в лице или в руке, или сначала это будет видно, или наоборот, что-то, какие-то черты хорошие, тот, кто ближе всего, вы, которые ближе всего, вы видите все, как я есть, как я выгляжу. А те, которые сзади, им тяжелее, они просто видят иллюзию обо мне. Вот если у нас есть добродетель, любовь настоящую, доброта, это должно быть проявлено прежде всего тем, которые ближе всего к нам. И это наш экзамен, между прочим. Потому что те, которые ближе всего к нам, больше всего и достают нам. Те, которые ближе всего к нам, тяжелее всего и любить. Поэтому все уроки, которые мы познаем в Боге и в добродетели, поэтому Бог и дает нам прежде всего показать именно тем, которые ближе к нам сначала. Чтобы я мог знать, насколько я успеваю, насколько моя успеваемость идет. Какая моя успеваемость. То, как мои близкие относятся ко мне, то, как я к ним отношусь, дает мне уверенность в том, что я тем более справлюсь за пределы этого дома. Тем более справлюсь на работе. Тем более я смогу любить людей на работе. Тем паче не получится любить людей в церкви. Откройте Матфея, 5 глава, 16 стих. Евангелие от Матфея, 5 глава, 16 стих. Вы знаете, кто-то однажды мне сказал, что есть такие верующие, которые дома живут с мужьями, с родителями, может быть, или с женами, и не разговаривают. Ты живешь дома с кем-то, не важно с кем, и они не разговаривают с кем, они живут дома, и они верующие. Или даже мужья и жены, я слышал такую историю, кто-то говорил, жена жалуется, что когда он обижается на жену, он даже не общается с ней целую неделю, не разговаривает. И он верующий. Он не в Бога верующий.
On себе верит. Эгоизм называется. Эго. Он не Бога поставил на троне своей жизни. Он эго большое я. Посмотрите, как я себя люблю. Не посмотрите, как я тебя люблю, а как я себя люблю. Это самолюбие. Это враг и противоположность той любви, о которой мы говорим. Прямая противоположность. Та любовь, о которой я говорю, скажет, лучше, чтобы я пострадал. Лучше, чтобы я лишился. Лучше, чтобы мне было ущербно. Лучше, чтобы я лучше останусь виновным. Я лучше останусь неправ. То есть, чем жить таким образом. Матфея 5:16. Так да светит свет ваш перед людьми. Так да светит свет ваш перед людьми. Так у вас есть свет. Так вы есть свет. Так пусть это же свет светит людям перед людьми, чтобы они видели ваши что? Если я имею веру, люди увидят это. Они не увидят веру. Вера нельзя видеть, потому что она не материальная. Она духовное свойство. Но вы знаете, что люди увидят? Добрые дела. У верующих то, что можно видеть, это любовь. Но опять же, любовь тоже духовное свойство. Нельзя его увидеть наяву. Как мы увидим любовь? Через добрые дела. Мы можем видеть любовь только одним образом. Через добрые дела. Мы можем видеть веру людей только одним образом. Через их добрые дела. Поэтому так, да светит ваш свет перед людьми, чтобы они видели ваши добрые дела и прославляли Отца вашего Небесного. Видите, когда люди видят наши добрые дела, какие бы они ни были жестокими, если мы не перестанем показывать, творить и делать эти добрые дела, если мы не перестаем, если мы не уставаем, и мы не устаем творить и делать добро, то в конце концов это приведет к тому, что эти люди, даже если они жестокие, ненавидящие нас, это приведет все равно к одному исходу. Они прославят Отца нашего Небесного. Вот лучший способ приводить людей к Богу. Вот самый эффективный способ, как приводить родственников к Иисусу. Живи, как Иисус. Делай акцент не на твои слова или евангелизации, на твои проповеди дома. Дома вообще не надо проповедовать. Кто был у нас дома, то удивляется сразу. Тот говорит, нет, это не пастор Сандей. Потому что я дома котенок, можно сказать. То есть, я не проповедник дома. Я дома муж, я дома папа. Я даже не говорю лишний дома. Как будто то есть я говорю только, когда я с женой. Или играю с детьми. Ну, то есть одна девушка даже недавно ехала со мной в машине и говорила, я был у вас дома, я думал, Боже мой, мне даже страшно смотреть, как пастор себя ведет с детьми. Я начинаю бояться, что слушай, а то я перестану его воспринимать как пастор. Потому что он такой, нет, это не пастор Сандей. Потому что дома я не хочу никого удивить моей проповеднической способностью. Дома я не хочу кого-то убедить мои ораторские способности. Дома одно я должен только делать. Дело доброе, добродетель, любовь, показать, все.
Jeste достаточно долго показываем наши добрые дела перед людьми, и не важно, какое это люди. Правительственные люди, мафиозные люди, люди, бизнеса. Не важно, здесь не написано, что это сработает только дома, или это сработает только в церкви, или это сработает только перед женщинами. Если вы будете показывать добрые дела, любое сердце тает, растает. Конечно, на первый взгляд, как будто это для нас ущербно. Но в результате, в конечном итоге, тот, кто сеет со слезами, пожнет с радостью. Вы понимаете меня или нет? И, братья и сестры, если мы живем дома или работаем на работе, и неверующие партнеры наши или сотрудники наши говорят, мы не хотим иметь дело с верующими, значит, горе нам. Если мы работаем на работе, наша добродетель должна отличить нас от прочих людей. Если мы работаем на работе, мы должны так лучше всех делать работу, что наши начальники только будут просить нас, приведи такие, как ты, где найти такие, как ты, где еще такие, как ты найти. Это же должно отличать нас от прочих. Потому что мы верующие, мы не обманываем на работе. Мы не убегаем, мы не делаем пол работы и убегаем заранее, чтобы потом обмануть людей, что мы святые. Нет, мы даже не говорим ничего, мы делаем и работаем еще лишние часы, чтобы авторитет Бога, кого мы представляем, не пострадала. Если мы настоящие верующие, мы не воруем, потому что не начальство поймает нас, а Бог уже все поймал нас. Даже если это твой родной завод, все равно оттуда, из родного завода нельзя воровать. Потому что кто-то мне сказал, это же мой родной завод. Я с 18 лет работаю здесь. Все берут, но это же не сам родной. Даже если это твой родной, это все равно тебе не дает права постигать надо. То есть наши добрые дела, это наша самая высокая визитная карточка в любом деле. Допустим, там же, где я был, в этом санатории, одна женщина говорила, да, у меня на работе, у меня работала девушка из вашей церкви. И она назвала ее имя и фамилию. Она меня постоянно звала в церковь. Но мне пришлось ее выгнать с работы. Потому что я подумала, что церковь, наверное, хорошая девушка. Да, хорошая девушка. Не пила, не курила. Но работа не хотела делать. Уже вошла в веру настолько так, что не хотела работу делать. Не это должно говорить о верующей. Наоборот, нужно было говорить о верующей, что она такая, что у меня такого работника не было до нее, и после нее и такого и не было. Потому что она такая добросовестная, она такая ревностная, она такая, как мы в четверг говорили, прилежная. Она такая прилежная. Нужно, чтобы весь мир удивился и удивлялся от нашей прилежности. Нужно, чтобы весь мир сказал, я не хочу терять такого работника. И наоборот, предлагали нам больше денег, больше условий, только чтобы нас не терять. Потому что мы люди, которые ходят не перед людьми, а перед Богом. Потому что мы не только начальника боимся, мы боимся Бога. Мы угождаем не только начальнику, мы угождаем Богу. Мы добросовестны прежде всего. Я верующий. А если я верующий, я люблю людей, люблю Бога. А что такое любовь? Написано,
любите ближнего, чтобы то, что вы не хотите, чтобы вам сделали, чтобы вы не сделали ближнему. Я не хочу, чтобы если у меня будет работников, чтобы работники мои уходили на полдня. Поэтому я никому это не сделаю тоже. Я верующий. Вот почему мы работаем, все мы работаем где-то в миру или в обществе, и никто с нами не хочет иметь дело, потому что вера это не слова, это не теория, это не абстракция. Вера это прежде всего добродетель. Проявление добрых дела наши. И если люди это увидят, люди прибегут к нам. Конечно, таких людей есть у нас, и много таких людей. Но все-таки хотелось бы, чтобы все верующие были настоящими. Покажите в вере ваши добродетели. Однако также добродетели есть третье свойство. Добродетели тоже не надо быть глупым. Потому что некоторые говорят, нас же учат в церкви, что надо любить людей, надо быть добрым. Поэтому я и раздаю по 10 или 20 гривен или по $20 этим попрошайникам, алкоголикам. Но что в пользу, что ты даешь деньги тем, которые просят у тебя алкоголики, что они все равно еще напиваются больше. Хорошо, давайте, правильно? Давайте аплодируем Богу. Кто-то говорит это правильно, да, сказал? Конечно, некоторые люди, которые просят деньги, которые попрошайничают, многие из них просто пойдут и напьются еще уже. Зачем? То есть, поэтому надо добродетельность, не просто то, что как запрограммированы. Что говорят, быть добрым, поэтому подряд всем начинаем доброта. Не. При доброте надо добавить и показать вашей доброте, добродетельность, что? Рассудительность. Что такое рассудительность? Надо четкие мысли иметь, надо рассудить. Стоит ли это здесь так поступать? Это правильно ли его так сделать? Стоит ли это делать? Стоит ли это делать? Стоит ли это делать? Стоит ли это делать? Рассудительным. Христиане, это не просто сборище глупых людей. Нет. Христиане, это самые рассудительные творения на свете. Мы должны быть рассудительными. Допустим, я должен быть добрым дома своим родителям. Но если мои родители говорят, иди воруй, у соседа это самое, я рассудительный человек. Я не иду, я это не делаю, потому что у меня есть рассудительность. Или я хочу быть хороший работник на работе, но если мой начальник говорит мне, иди воруй, переделай документы, чтобы потом меня посадили, если власть увидит, то мы рассудительные люди. И наша рассудительность не позволяет нам это делать. И это есть любовь, между прочим. То есть благодетельности надо добавить рассудительность. Если человек будет верующим, и если он будет добродетельным, хорошее качество. Но самое благое качество, которое есть у человека, добродетель, любовь и доброта, может стать самым вредным качеством. Может стать самым вредным, если мы не добавим к этому рассудительность. Давайте мы все скажем рассудительность. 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 Как вы это понимаете слово рассудительность? Трезвый. Надо быть трезвым. Трезвое рассуждение, которое побуждает тому, чтобы принять трезвые шаги. Я однажды сказал, я пошел некоторой группой людей. Я хотел действительно их евангелизировать. Я очень хотел, чтобы они пришли в церковь. Молодые люди,
Może человек 8 там было. Они тоже открылись ко мне. Хорошо. О, да, давай, дружок, будем дружить. У нас день рождения сегодня. Давай мы будем. И у них бутылки с собой есть. Они носят бутылки. И они вытащили все бутылки разные. То Немиров, то разные водки. И они говорят, мы же с тобой только что познакомились. У нас день рождения сегодня. Если ты нас любишь, рюмку с нами, значит, ты меня не уважаешь. Я говорю, но я не пью. Ну как это так? Ты же сказал, что ты друг. Ты же сказал, что Бог любит, что ты тоже любишь. Ты же нас приглашаешь к себе. Как это ты у нас не будешь? И все, ну, как хор, как все так говорят. Все, как вместе. Как бы договорили все. Ну, а тебя беру, ну, чуть-чуть. Ну, а раз добавь это с Кока-Колой, чтобы легче было тебе. Но ты мужик или нет, мне говорят. Мне так стало жалко им, что действительно я был готов что угодно делать. Но не до такой степени. Рассудительность должна быть. И, братья и сестры, у нас будет миллион таких ситуаций. Есть обольщение, таких будет много. Допустим, одна девушка пошла евангелизировать. И ушла оттуда беременной. Почему такая происходит? Потому что у нее нет рассудительности. Добрые дела. Слишком много добрых дела. Излишние добрые дела. То есть добрым делам. Конечно, мы готовы делать все. Мы готовы делать добрые дела. Но не до такой степени. То есть добродетельности мы должны еще и добавить кое-что. Что мы должны добавить? Рассудительность должна быть. Рассудительность должна быть. Рассудительность должна быть. Рассудительность должна быть. Многие даже любят шантажировать верующих. Ты же верующий. Если ты верующий, почему ты это не делаешь? Допустим, некоторые люди дают, может быть, они злоупотребляют нас. Допустим, кто-то говорит, дай мне $100, допустим, или $1000, или неважно, до конца месяца. Я тебе дам. Хорошо. Берешь и ты даешь $100 до конца месяца. Конец месяц приходит, и ты, как человек, который тоже верующий, поверил ему, подходишь к нему и говоришь, дружок, как насчет мой уже 10 число 2 месяца? Ты же сказал, еще конца прошлого принесешь. И он начинает смотреть на тебя, как будто ты сам виноват, что ты у него спрашиваешь за твои же деньги. И начинает тебе говорить, ну ты что, мы же братья. Или ты же верующий, как ты мог у меня, да спрашивай, или как они говорят, ну, спрашивай долг, то есть ты меня ищешь, ты меня наезжаешь на меня. Какой же тогда ты верующий? Ты же верующий. Вот такие верующие наши. То есть это игра психологическая, как бы атака такая. Это, как сказать, это злоупотребление доброты нашей. И это нельзя. Не позвольте, чтобы дьявол и мир, и злые люди мира сего, чтобы они злоупотребляли вашу доброту. Мы не позволяем миру злоупотреблять нашу доброту. И чтобы они не шантажировали нас. Ты же верующий, ты должен мне уступить вообще, ты должен вообще меня простить этот долг вообще. Ну ты же понимаешь, но у меня же нету денег, если бы у меня было, я бы тебе уже давно дал. А он себе катается на машине. Если ты человек честный, тебе продаст свою машину. Чтобы у тебя было хорошее имя, потому что доброе имя написано лучше золота. Если бы ты человек честный, тебе даже продаст свою квартиру, чтобы только твое имя и твоя честь не была повреждена. Тебе сделал все,
чтобы просто быть остаться порядочным. Но раз ты уже полагаешься на то, что верующий должен тебя простить, то есть иногда некоторые люди имеют такую наглость, чтобы взять и не отдавать, а потом еще имеют наглость, чтобы тебе упрекать, что ты просишь у них. А потом еще при этом говорят, что это ты наглый. Потому что ты спросил то, что тебе принадлежит. То есть, братья и сестры, мы не должны быть настолько добрыми, чтобы эта доброта уже стала наивностью. Добродетель – это не синоним наивности. Это запомните. Добродетель – это не синоним наивности. Поэтому, чтобы наша добродетель не стала наивностью, Бог сказал нам, чтобы мы добавили добродетели рассудительность. Некоторые верующие думают, но потому что я верующий, я должен быть скромный, я должен быть... Это правда, но это не обозначает, что тебе должны все сидеть тебе на голову все. Поэтому нужна рассудительность. Надо выяснить, где нужно быть добрым и где нужно занять место. И быть, наоборот, жестким. Кто видел мой интервью с этим профессором из России по телевизору, который был в декабре, да? Вы смотрели 1+1 подвинный доказ, когда я с этим профессором из России, его называют сектоборец, Александр Дворкин, да, его? И меня взяли как самый главный сектант, наверное, да? Но слава Богу, что мы не сектанты. Иисуса тоже назвали сектантом. Но слава... И когда, вы знаете, в начале я тоже, как христианин стандартный, молчал, покорный, выслушал, как он на меня всякие гадости наезжал и выбрасывал всякие гадости. Терпел, улыбался, даже не только улыбался, еще и хохотал там вообще. Смеялся, как будто не обо мне он говорит. Но я смотрю, время уже заканчивается, а мне не дают сказать и все. Не дают и все. Я говорю, не, так не пойдет. Если я так промолчу всю программу, подумаю, что дурак. И подумал, что на этих христианах можно вот так ездить. Я говорю, не, надо показать им, что у христиан тоже бывает характер. И они мне все равно не дают сказать. Я поднял руку, я говорю, не, теперь, брат, так не пойдет. Вы ему давали перебивать все, перебивать ведущих, перебивать оппонента, перебивать... Вообще твори, что хочешь. Я говорю, теперь, даже если вы мне не дадите слово, я все равно скажу. Кто-то скажет, ну, пастор, это же нехорошо, вы же как бы хулиганство маленькое. Но некоторые подобные хулиганства оправданы. Даже Иисус сам проявил то, что мы бы назвали хулиганство. Представьте себе, что Иисус вошел у этих людей в храм, у этих людей было свое торговые точки. Они на них, наверное, права получили. То есть от действующей власти. И туда вошел Иисус и говорит, неважно, точки или не точки, права или не права, лицензия или не лицензия. И проявил такие действия, что посадили бы вообще-то на сегодняшний день. Не дай Бог. Вот. Потому что Иисус этим говорит, да, мы покорные люди, мы смиренные люди, да, христиане скромные люди. Но христиане не позволят, чтобы на них сели. Слушайте, я всегда говорю, можно представить себе, что птицы над головой будет летать. Но вот, когда птица уже пытается строить гнездо, на голове то это уже не скромность, это уже глупость.
и тупость тоже. Наглость его стороны, а со стороны головы, чья голова, тоже самая тупость, между прочим. Потому что если это его голова, он должен взять какую-то позицию, you know. Вот то же самое я сделал на этой передаче. Я уже просто взял, захватил время. Потому что ему же давали, и мне не дали. Если у вас такое беззаконие, то мы имеем утверждать права и закон. И я взял это самое время и сам наговорил все то, что я думал о нем. Все. И на этом передача закончилась. Кто-то скажет, как верующие могут так поступать? А потому что верующие не дураки. Да, верующие добрые. Верующие показывают в своей вере добродетель. И это самое главное. Даже Иисус сказал, если кто-то вас даст по щеку, дайте вторую щеку. Но он не сказал третий раз дай. Да. Конечно, добродетель показывается в нашей вере. Но в вере нашей мы добавляем рассудительности. Аминь. Самое главное оружие, которое у нас есть, чтобы покорить мир, это любовь. Любовь, которая подтверждена конкретными делами. Давайте будем ходить в любви. И если мы любим Бога, то это будет видно, потому как мы будем любить людей. И если мы любим людей, мы будем к ним хорошо относиться. У нас будет добродетель. У нас будет добрые дела. Давайте я покажу вам еще одно место. Исайя 3 глава 10 стих. Исайя 3, 10. Скажите праведнику, что благо ему. Праведник это кто? Это человек, который поверил в Иисуса. В чье сердце Иисус живет. Который ведет себя как положено, по Слову Божьему. Который живет по Слову Божьему, исполняет более и старается угождать Богу. Праведник. Вот, скажите праведнику, что благо ему, ибо он будет вкушать плоды дел своих. Братья и сестры, когда мы проявляем добродетель, зачастую многие люди думают, что мы дураки. Что, верующие это слабые люди. Верующие это бесхарактерные люди. Слушай, продолжай делать добро. Только добро может победить зло. И скажи праведнику, не перестань делать добро. Скажи праведнику, продолжать любить людей. Из-за того, что кто-то занял у тебя деньги и не вернул, не значит, что ты больше никому не помоги. Из-за того, что ты кого-то однажды полюбил или полюбила, и тебе твое сердце разбили, не значит, что больше никого не любить. Продолжай любить. Продолжай быть добрым. Продолжай помогать людям. Скажи праведнику. И это слово кому-то из вас сегодня. Бог поручает мне сказать вам, что вы праведник. И говорит, будет благо ему. Скажи праведнику, будет благо. Я поручен, не поручено сказать вам, что благо придет к вам сегодня. Будет благо тебе. Благо будет тебе в семье. Будет благо твоему делу. Благо придет в твой бизнес. Скажи праведнику, будет благо ему. Если он не перестанет быть добрым. Будет благо твоим детям. Может быть, сегодня плохо. Может быть, сегодня плачешь. Может быть, сегодня все серое и черное. Но продолжай быть праведником. Не написано, скажи прошлому праведнику. Не написано, скажи, бывшему праведнику. Или тот, который был, не продолжай быть праведником. И скажи этому праведнику, благо будет ему. Я говорю, благо будет вам. Я говорю, благо будет вам. Я говорю, Бог говорит, благо тебе. Благо твоему дому. Благо твоей семье. Благо твоему бизнесу. Будет благо
Twoje liczne отношения, twoje liczne жизнь. Скажи праведнику, благо ему, ибо он пожнет, он вкусит, он будет вкушать плоды своих дел. Ты делал добро, ты будешь вкушать добро. Ты миловал, ты будешь помилован. Ты благотворил, тебя будут благотворять. Он будет вкушать плоды дел своих. Он будет вкушать плоды дел твоих. Ты любил людей, тебя воздали за зло, продолжай любить людей. Он будет все равно вкушать то, что он сеял. Ты сеял любовь, ты пожнешь любовь. Ты сеял добро, ты пожнешь добра. Ты сеял заботу, ты пожнешь заботу. Он вкусит. Ты не умрешь. Бог тебя не даст умереть, пока ты не вкусишь добро. Бог тебя не даст умереть, пока Он тебя не даст плоды того, что ты сеял. Скажи праведнику, будет благо ему. Стоит быть добрым. Стоит показать вере добродетель. Стоит быть милующим. Стоит быть христианином. Стоит быть праведником. Стоит продолжать верить и поступать по заповеди. Он не подведет. Он воздаст. И он не замедлит. Может быть медленно в твоих глазах, но не медленно в его глазах. Рано или поздно он даст тебе вкушать плоды рук твоих. Последнее место Писания я скажу, чтобы ободрить еще кого-то. 1 Тимофей, 6 глава, 18 стих. 1 Тимофей, 6, 18. 1 Тимофей, 6, 18. Нашел кто-нибудь? Чтобы они благодетельствовали, богатели добрыми делами, были щедры и общительными, собирая себе сокровища, доброе основание для будущего, чтобы достигнуть вечной жизни. Алло, согласно этому месту Писания, Бог говорит, чтобы мы продолжали быть благодетельными, чтобы мы продолжали быть богатыми к добрым делам, чтобы мы продолжали быть добрыми и общительными. И таким образом мы собираем себе сокровища, и мы строим себе доброе, хорошее основание для будущего. Братья и сестры, смотрите сюда. Всякий человек, кто добродетель, он себе, в своей душе добродетель. Всякий человек, кто общительный, кто делает и показывает добрые дела другим людям, он себе строит будущее свое. Он делает залог свое будущее. Всякое добро, которое ты делаешь кому-то сегодня, Бог тебя вернет завтра. Скажите кому-нибудь рядом с вами. Всякое добро, которое ты делаешь кому-то сегодня, Бог вернет тебя завтра. Повернитесь кому-то рядом с вами, спереди и сзади. И скажите, все добро, которое ты делаешь кому-нибудь сегодня, Бог обязательно вернет тебя завтра. Потому что доброта построила свой дом. Доброта построила свой что? Когда вы добрые, посторонние люди думают, что вы строите кому-то другому дом. Посторонние думают, что вы строите кому-то другой жизнь. Посторонние люди думают, что вы вашей добротой просто тратите себя ради других, для других. Но написано, доброта построила себя дом. Всякая ваша доброта сегодня строит вам дом завтра. Я говорю, всякая твоя доброта сегодня кому-нибудь это построение себе самому завтра на будущее дом. Доброта построила себе дом. Себе дом. Себе дом. Себе дом. Себе дом. Даже если ты его не видишь, ты увидишь. Аллилуйя. Добавьте вере вашей.
dobra deятельность. Давайте преклоним голову и скажем: Господь, помоги мне быть добрым ко всем, любить всех и рассудительным. Я хочу быть как ты, Иисус. Вера – это не просто теоретическая вещь. Пускай люди увидят ваши добрые дела, чтобы они прославили Отца вашего Небесного. Скажите Богу: помоги мне быть делателем добро, ревнителем добрых дел, чтобы все прославили Отца моего Небесного. Господь действительно измени нас, чтобы мы не просто имели веру теоретически на словах, но чтобы мы могли ходить по практической любви и наипаче к тем, которые близки к нам, на работе, в семье, дома. Дай нам силу любить нелюбимых. Дай нам силу быть добрым даже к злым. Дай нам силу воспринимать тех, которые нас не воспринимают. Дай нам силу, Господь, благотворить тех, которые проклинают нас. Дай нам силу перенести тех, которые злоупотребляют нас, чтобы мы могли через эти добрые дела отвоевать их для Тебя и для Твоего царства. Тебе слава и хвала, Господь, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: давайте станем. Именем Иисуса я прошу Тебя, чтобы Ты благословил каждого человека сегодня. И расходя сегодня, дай, чтобы мы несли Твое благословение. Куда бы мы ни пошли, на работу, домой, на улице, где бы мы ни были, дай, чтобы люди, с кем мы сталкиваемся, увидели, что мы народ благословенный Господом. Пусть Твои благословения будут проявлены через нас, наших дела, наши поступки. Иисус, мы починаемся Тебе. Отдаем себе Твои руки как инструменты, как каналы, через которые Твоя любовь практикуется на весь город, на всю страну. Теки через нас любовью Твоею, силою и мудростью Твоею. Защити нас на этой неделе. Сбереги нас. Охрани нас. Ангелы Божьи, храните Божьего народа, чтобы мы были в безопасности, чтобы мы укреплялись и достигали вершины, которые Бога прославит. Будь прославлен, Отец, во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: спасибо. Будьте благословенны. Всего вам доброго. До свидания.